Вы на этой машине в Грузию посылки людям возите с Украины. Ну, этой, этой машины мы собираем посылки с новой почты, развозим получателями, если их очень хотят но ну, если, если нужно. Это, ну, такой вспомогательный транспорт до основного, как бы скажем так, мы возим его другим. Ну, То есть, другим. люди со всей Украины отправляет вам именно в Киев посылки на но по новой почте вы забираете и потом в Грузию, в Германию. также у нас такая же, ну у нас так, транспорт есть и в Одессе, мы тоже в Одессе, если, допустим. То есть у вас филиал в Одессе? У нас филиал в Одессе, а мы там мы, мы с тоже отправляем посылки прямыми рейсами на Турцию каждый день, на Болгарию каждый день, на Румынию каждый день, на Молдову каждый день, угу. э, на Грецию раз в неделю у нас выезжают посылки, то есть как там, ну то есть ко кое что выезжает с Киева, кое что выезжает с Одессы, то есть как бы в Харькове, Днепре принимаем только принимаем посылки, потому что из Харькова, из Днепра нет прямых рейсов как бы без пересадочных. Мы, мы просто максимально безопасно делаем для наших клиентов, чтобы они ну, никаким образом не, не пострадали. Хорошо, отправка любого товара стоит всего лишь 50 евро? Нет, конечно. Все зависит от того, что от названия, количество стоимости. Это, если это коммерческая партия, то как бы это. Ну, мы не можем отправить чемодан э, MacBook э, за 50 евро. Это, uh -huh. это логично, да? То есть все зависит от того, что именно мы отправляем. От веса, от габарита, от стоимости. То есть Плюс гарантию вы даете. Конечно. Если мы, если мы беремся за, за отправку посылок, то мы даем 100% гарантию. Мы как бы не э, ну, обязательно все. Как с вами связаться? По телефону, который у нас в шалке профиля, это делать очень легко. Мы 24 часа на 7. 24 на 7 мы на связи. Uh -huh. э, Чат-менеджер наша работает, это делает чат-менеджеров с 7 до 11 каждый день на связи. Не жалеете вы своих сотрудников, которые на этой машине ездят? Купите им уже автомат? Че вы на механике ездите? Зато с кондиционером.